Снимай. Так, на меня давай. Так, всем привет. Вот все, что осталось от камина. Значит, здесь будет стенка. Вот. Пойдем сюда. Так вот стену за ворками. Ну вот как-то так. Здесь будет стена. Эту старую глину обратно по новой размахиваю. Она разбухнет. Ну и все, и сделаю стену. Ну как-то так. Камин имеет размеры в основании 1020 на 510 мм. Высота основной его части составляет 1120 мм. Для увеличения теплоотдачи камин снабжен двумя калориферными каналами, расположенными на боковых его стенках. Холодный воздух из помещения попадает в эти каналы во втором и третьем рядах. Соответственно, с другой стороны тоже. Нагревается, проходя через вертикальные каналы, и попадает нагретым в помещение через отверстия, находящиеся в 13 и 14 рядах. Задняя стенка топливника камина выполнена с выступами на 11 и 12 рядах, необходимыми для формирования дымового зуба. Кроме этого, в заднюю стенку вмонтированы 4 металлических штыря, на которые крепится наклонный экран, выполненный из нержавеющей стали. При желании можно выполнить заднюю стенку наклонной из кирпича, однако при этом придется обрабатывать кирпич в рядах, образующий эту стенку. На задней стенке камина установлена прочистная дверца, позволяющая очистить каминный зуб от золы и сажи. Ну и переходим непосредственно к порядовке камина. Первый ряд, как вы видите, никаких особенностей не имеет. Размер его 4 кирпича на 2 кирпича. Во втором ряду начинается формирование небольшой такой зольной камеры и двух калориферных каналов на правой стенке и на левой стенке. В третьем ряду делается перекрытие нашей зольной камеры. Вот здесь вот вырезается посадочное место для установки колосниковой решетки. Ну и продолжается формирование калориферных каналов. Ну, как мы видим, вот она, колосниковая решетка, установлена. Необходимо помнить, что зазор между кирпичом и металлом должен составлять не менее 5 мм. Ну и еще, что можно сказать про этот ряд, что вот эти вот кирпичи выпущены вперед на 60 мм. В четвертом ряду начинается формирование непосредственно самой топливной камеры. Вот она. Ну и вот вертикальные каналы, через которые будут проходить и нагреваться воздух. В пятом ряду, значит, в шов этого ряда будут заложены два штыря
Но они имеют, как видите, Г-образную форму. И на концах этих штырей имеется резьба, для того, чтобы было удобно закрепить экран из нержавеющей стали, про который я вам говорил. В шестом ряду продолжается формирование топливной камеры. Аналогично в седьмом ряду, в восьмом ряду, в девятом ряду. И немножко остановимся на 10-м ряде. Значит, здесь кирпич на задней стенке топливной камеры выдвинут вперед на четверть кирпича, как видите, вот, относительно вот этой стенки. Значит, вот эти вот кирпичи боковые, они выбраны таким размером, чтобы расстояние между вот этими вот кромками составляло 490 миллиметров. Дальше эти кирпичи обрабатываются следующим образом. Ну, имеется в виду вот этот кирпич и вот эта маленькая вставочка. Значит, обрабатывается снизу наискосок и сверху наискосок. Причем вот этот вот выступающая часть отстоит от нижней части кирпича на 25 миллиметров. И нижний скос должен быть вровень с вот этой вот стеночкой. Ну и, соответственно, с другой стороны. Верхний скос должен идти под углом 28 градусов к вертикали. Вот. Это уже, так сказать, начало того, где будет устанавливаться арочка нашего камина. Ну и с этим рядом все. В 11-м ряду, значит, еще на четверть кирпича выпускается кладка сюда вот вперед. Здесь также устанавливаются штыри, второго штыря не видно, здесь вот он с резьбой. Значит, в предыдущем ряду, если вы обратили внимание, вот эти вот кирпичи, где-то порядка 40 миллиметров выступали из кладки сюда вот наверх. А следующие уже вернулись опять на тот размер, как была кладка. И эти кирпичи подрезаются также само под 28 градусов, чтобы вот здесь как бы продолжалась одна единая линия. Вот именно на этих двух рядах будет установлена наша арка. Ну и обратите внимание, что два вот этих кирпича установлены на ребро в этом ряду. И на нашей штыре мы устанавливаем такого вот вида экран. Это будет он являться задней стенкой нашего камина. Будет стоять под наклоном. Ну и в этом же ряду начинаем формировать нашу арку. Вот она сформирована, состоит она из 9 кирпичей. Все кирпичи срезаны на конус, причем центральный кирпич имеет, кроме всего прочего, нестандартный размер. По ширине я имею в виду, вот так вот. Значит, все эти размеры можно будет найти в проекте на упомянутом сайте. В 12 ряду арка перекрывается этим рядом. Ну и обратите внимание, что центральный кирпич арки выходит как раз на уровень вот этого верхней части 12 ряда. Тринадцатый ряд. Здесь, значит, закончено формирование каминного зуба, вот его верх. Устанавливается дверца для прочистки каминного зуба. Ну, в принципе, если внимательно посмотреть,
Если у вас камин будет стоять близко к стене, этой дверцей будет пользоваться неудобно, я бы ее, наверное, не ставил бы даже. Потому что эту часть можно попытаться прочистить даже через топливник, то есть достать отсюда. Смысл этой дверцы, наверное, и потеряется. Ну, раз она стояла в проекте, я ее здесь показал, можете поставить и вы, если она не будет мешать стенке, будет нормально открываться. Значит, и обратите внимание, что калориферные каналы, здесь из них уже появился выход на 13 ряду с одной и с другой стороны. В 14 ряду, значит, продолжаем кладку. Ничего тут такого особенного нету. Пятнадцатый ряд. Значит, ряд выдвинут влево, вправо и вперед на 60 миллиметров. Здесь как бы такая декоративная полочка получилась. Ну и весь камин перекрыт, остается только вот это вот отверстие, где будет наш дымоход этого камина. И в 16 ряду также выпускается еще на 60 миллиметров вперед, влево и вправо. Заднюю часть, обратите внимание, мы не трогаем. Отверстие вот это доводится до размера целого кирпича. И в принципе здесь вот у нас получается вот это вот все пространство, это будет каминная полка. И в 17 ряду начинается уже строительство насадной трубы для данного камина. В 18 ряду продолжаем строить нашу трубу. Обратите внимание, что дымовой задвижки здесь нигде не отображено. Но так как труба будет расположена довольно далеко от потолка, то каминную задвижку можно поставить в эту трубу в любом удобном для вас месте. Причем от вида задвижки она может выдвигаться либо в одну сторону, либо в другую, либо вообще вперед. Какая задвижка у вас будет под руками. Ну и это здесь мы видим разрезы этого камина. Собственно, объяснять здесь особо нечего. Вот это наша зольная камера. Вот это топливник. Здесь закреплен экран из нержавеющей стали. Вот он, каминный зуб. И выход в трубу. Ну и два калориферных канала. Один и второй, через который проходит холодный воздух, нагревается и попадает в помещение. Ну вот, собственно, и все. И в результате у вас должен получиться такой вот камин, как я вам показал в начале. Спасибо на этом за внимание и до новых встреч.